Я хочу рассказать об одной очень интересной штуке. И я очень ей довольна. Это вот такая вот штука есть. Штука для выращивания ресниц, можно так сказать, правда? Потому что, честно я вам скажу, у меня никогда таких ресниц не было, как у меня вот сейчас. И я всегда завидовала девчонкам, у которых есть ресницы, а я свои наращивала. Вот теперь я вам скажу, что можно не наращивать ресницы, потому что есть такая штука, которой пользуешься, проходит две недели, и вы офигеваете, потому что ресницы ваши растут. Потом проходит месяц, и просто наступает, вау, они действительно выросли. А через два месяца вы просто смотрите на себя в зеркало и говорите, извините, извините, но это правда, потому что они очень длинные и очень классные. И потом честно вам скажу, как первых два месяца я пользовалась каждый день, а потом наступила лень. Я пользуюсь через день или через два дня, в общем. Но я очень довольна этим средством, поэтому кому очень хочется вырастить свои ресницы и не пользоваться наращиванием, вот такая штука рекомендую.